Вітаю всіх, друзі! Люти підходить до свого логічного завершення. Сьогодні запросили до нас в гості міжнародного астролога Влада Роса. Будемо розмовляти на тему, що буде у березні місяці в Україні і в світі, які будуть ключові події відбуватись. Тому не перемикайтесь, коментуйте, пишіть всі ваші запитання в коментарях. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал. Влади, вітаю вас на нашому каналі. Раді вас бачити сьогодні. І давайте поговоримо про те, в першу чергу, що відбувається на даний момент на напрямку Часовий Яр. В принципі, досить давно можна сказати активно в медіа ніхто не розмовляв на тему часового яру. Проте є зараз інформація. На рахунок того, що частина бійців виїжджає із цього напрямку. Згідно астрологічних прогнозів, а чи є певні ризики небезпеки по втраті території України на найближчий період? Чи зможемо все ж таки ми вистояти саме в часовому яру? Ну тут получается в харалі 30 градус Льва оканчування як якоїсь то ситуації. Скоріше всього, дана команда указ зберегти наших. Военнослужащих И они оставили последние редуты Последние дома Которые там находятся в Часовом Яре Я считаю, что в конце войны Когда запах перемирия все ближе и ближе Нужно сохранять наших людей Спасибі вам велике за вашу відповідь. Як ви вважаєте, чому Зеленський передумав іти на угоду із з Трампом щодо корисних опалень? Чи не вплине це, в принципі на допомогу з боку Сполучених Штатів Америки і чи може Зеленський повернути назад своє рішення? Ну там взагалі не прописано нічого, яка то допомога та. Это... Наоборот, мы типа задолжали им очень много денег, и мы должны им там вернуть как то, что Байден дал бесплатно. А как, что они нам будут поставлять какое-то оружие за счет корыстных капалин, там вообще об этом не шла речь в этом контракте. Поэтому Зеленский просто не подписал ничего. Гарантии безопасности ноль, поставки оружия в Украине ноль, ничего в этом контракте ноль единственное, что они хотели нас обокрасть на 50% наших редкоземельных копали. А из-за каких умов Зеленский может скасовать санкции против олигархов? Ну, на данный момент у нас будут выборы. Как сказал Петр Порошенко, проговорился. Ну и раньше, кто Подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой канал, есть такой канал, Влад Рос в Ютубе. Я уже давно говорил, что в последнее воскресенье октября будут, скорее всего, выборы. Вот, по крайней мере, больше 50%, что это может быть однозначно теперь. И так, и Порошенко проговорился. Поэтому я считаю, что ничего хорошего олигархов не ждет до выборов 26 октября. Дякую, Владе. Отже, рухаємось далі. Давайте поговоримо із вами про те, чи може надати Сполучені Штати Америки свою армію для завершення війни в Україні От слова совсем. Это ніяк ні ни в коем случае. І можу сказати більше, американська армія зараз за покинути і Рамштайн, найближчою зав... в Європі базовою воєнною. Ну прийдеться українськими військами заміщати. Американцы вообще считают, что Европа для них такой же соперник, такой же оппонент, как и Китай, и главный союзник на данный момент это Москва. Потому что PayPal-мафия объединилась в полных своих объятиях с московской мафией. PayPal-мафия, кто не знает, это, это есть такой Петер Тиль, который объединяет Илона Маска и в том числе и президента нынешнего Америки Дональда Трампа. Все они немцы, дорогие друзья. А, значит, ну, теоретический немец, хотя про, там, некоторые евреи там одесского происхождения. Илон Маск – это южноафриканский немец. А Дональд Трамп – это американский немец. И все они теперь приветствуют и зигуют в форме фашизма, особенно мы видим это у Илона Маска. Да, и все они хотят, чтобы все фашистские партии, организации в Европе побеждали. А поэтому приехал Джей Диверс в Европу и сказал, что мы вообще не, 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 демократическая, не демократическая Европа абсолютно. Почему фашист Джорджеску вы заблокировали, он не победил в Румынии? И что такое происходит у нас с альтернативой для Германии, где вы не даете доступ нормального СМИ к ним, да, и вообще вы объединяетесь все против них. Короче, пока вы не станете фашистской организацией, фашистской Европе, мы вам помогать больше не будем. И зонтика НАТО у вас нет. Поэтому все, что я услышал от Джей Дивенса, его мюнхенской промовы, она такая же была сногсшибательная, как в свое время Путин давал в 2007 году. Так вот, я думаю, Путин открыл все эти мюнхенские истории и встречи, а Джей Дивенс их завершил. Тем более говорят, что это последняя мюнхенская встреча, которая происходила в следующем году, она уже в Мюнхене не будет происходить. Так вот, Джей Дивенс заявил о том, что Америка на 4 года покидает НАТО и фактически помогать Евросоюзу не будет, европейским странам никакого зонтика теперь ядерного в том числе нет и вообще сражайтесь против Москвы сами. В общем все что мы слышали от Америки и американской корпорации мафиозной структуры PayPal Mafia. Влад, чому Трамп розпочав налагодження контактів із Лукашенко? Чи могло це все ж таки бути якось пов'язаної з розмовами з Путіним або з в цілому? Ні, а зачем папа покупати калії з Канади, коли можна по подішовки покупати Білорусі? в Білорусі? Та калий стоїть в п'ять разів дешевле, ніж з Канади. А на своєї ближнього союзника на Канаду он там наложит санкції. Чтобы этот калий ни в коем случае не, не было выгодно Канаде продавать в США. А вот из Беларуси, из, значит, его, так я понимаю, вообще нынешних союзников будет супер классно получать, значит, калий в 10 раз дешевле, чем из Канады. Все это для вас для этого, дорогие друзья. Ничего плохого, разве что бабки, да, бабки не пахнут. В общем, в общем все это big deal. Очередной раз. Вы же понимаете, никакой идеологии нет у Дональда Трампа, там только идеология денег, где дешевле можно купить чего-то и где дороже можно продать вообще, и где можно бесплатно где-то 50% выбить всех энергоструктур, да, и у Украины в том числе захватить нафтогаз и укра Кто не знает, дорогие друзья, я даю вам инсайт, Дональд Трамп захотел 50% нафтогаза и укра Дуже цікава інформація. Дякуємо вам, влади. Ну і власне так, ви вже в принципі, щойно проговорили моє наступне питання частково. А про те, я хочу вас уточнити після цих всіх перемовин, які на сьогоднішній день відбуваються у Трампа, які є дійсно такі підводні камені по відношенню до Володимира Зеленського і по відношенню до України в цілому. Ну тут говорится так, мы вам помогать не, не будем, мы не думаем вам помогать и вообще мы не хотим вам помогать от слова совсем. И давать оружие, разве что Европа будет покупать его у нас для вас. И европейцы сильно задумались, особенно когда мы записываем сами эфиры, Макрон, созвав гоп компанию свою, они начинают думать, что действительно теперь у них они лишились, в общем-то, зонтика, крыши, да, которая у них была раньше. Это в форме Америки, у них теперь осталась в Европе только единственная крыша. Это Украина, которая сможет их защитить. И они начнут наконец-то думать, каким образом давать деньги Зеленскому. И не так, чтобы столько, сколько сможем, а столько, чтобы защитить Европу и даже выбить врага с территории Украины. В общем, все это как бы начинается, это все интересно. А Европа теперь окончательно и бесповоротно понимает, что счастье ее и счастье европейских стран, в том числе и Украины, в ее возможности финансировать нас оружием. Поэтому не верю в то, что хоть, хоть что-то будет от Дональда Трампа и от Америки. Никакой помощи, в том числе военной и финансовой, они нам не дадут. Но зато нам все даст Европа с приходом Фредерика Мерса. Мерс побеждает 23 февраля и отправляет нам Тауэрсы прямо в первый же день. І муж у вторую втрічі мета осимочка кримський мост Владик, Якважаєте, ви що дійсно таки Україна втратила назавжди Запорізьку, Херсонську, Луганську і Донецьку області? Як про це заявив безпосередньо Василь Нібінця, представник Росії в ООН, за його словами? Він сказав про те, що в принципі це вже без. Безповоротно така втрата а, цих чотирьох областей плюс Крим, і а, в принципі виправити ситуацію можна в тих областях, які поки ще не війшли в склад Росії. Це я його зацитувала. Як вважаєте? ви? Ну, Зеленський вважає то в такому випадку ми забираємо собі суджу і Курську область. А ви там залишитесь там в цих областях, які ви захопили. Нам наразі інтересна Суджа і Курська область. А вы хотите Курскую область и Суджу? Ну тогда отваливайте полностью всей Запорожской, Херсонской. А желательно отваливайте вообще до границ 24 февраля 2022 года, когда вы на нас напали. А мы будем думать о том, если вы просто отваливаете из Запорожской и Херсонской области. А если вы вообще не захотите отваливать ниоткуда, и вы будете считать, что вы, ну, это самое, вы нам отдадите только кусочек Харьковской области или Кибурскую косу где-нибудь в Николаевской области. Не, так не пойдет, дорогие друзья. Тогда разделение земель будет происходить по заморозке конфликтам, там, где мы находимся. Значит, суть же будет наша. И на ближайшие, не знаю, сколько лет продержится Лили Путин у власти. Это позор его стратегии. Он же всегда говорил, что, в общем, СВО, это все планы и проекты этого СВО выполняются, но это будет самый большой его, так сказать, <свы> выбор, да. Зеленский будет стоять надо одном. Суд же меня исключительно на все, что захватил враг после 24 февраля 2022 года. Не нравится, будет суд же наш. Дякую вам за вашу відповідь. Ну і в цілому, як ви вважаєте, чи готовий Путін піти на власні поступки, і відповідно, вивести до кінця весни або пізніше, так, безпосередньо війська із території України? Я вважаю, що этим все може завершитися, тому що там всі розуміють в Москве, що Дональд Трамп спасає Росію от катастроф економічної катастрофи. Дональд Трамп протягнув руку. они бы не пошли ни на какие сейчас перемирия, там, ни на какие разговоры, не, не приехали бы их представители Саудовской Аравии, ничего бы этого не было, если бы не давила экономическая ситуация. Дональд Трамп спасает сейчас Россию, в очередной раз Россию спасает. А в, в, в одно, время там ножки Буша их спасли, там. в другое время, значит, в 1975 году был заключен мирный договор в Хельсинки, после чего начало Советский Союз качать нефть в Европу там с Урала. Все время Америка спасает э, Российскую Федерацию либо Советский Союз. С того же все заводы э, у Сталина были построены американцами, чтобы они против противостояли Европе. Каждый раз Америка спасает Российскую Федерацию, но в этот раз может быть слишком поздно. Ну а если там я думаю в Москве, то придется все-таки идти на мирные договоренности, где Зеленский будет говорить одно. Меняю суджу на все территории, которые вы там, 24, после 24 февраля 2022 года захватили. Иначе быть не может. Я считаю, однозначно, это бесповоротно. В год змеи, как и в Афганистане, Советский Союз покинул тогда Афганистан, вывел свои войска. То же самое должно происходить и в этот год змеи. И самое главное, считаю точно и бесповоротно, Жизнь Лили Путина уже на исходе, дорогие друзья. В год змеи свергают одну из башен Кремля. И понятно, что в Москве не хотят идти некоторые сторонники войны на то, чтобы хоть какое-то перемирие состоялось. Поэтому удар был по Чернобыльской АЭС сторонниками продолжения войны. Давайте також поговоримо із вами про все ж таки про що говорили раніше Трамп із Путіним, про що вони домовилися? І в принципі, так Трамп ми не чули саме конкретних якихось заяв негативного спрямування з боку Трампа до Путіна. Вони як ділили ділили нашу Україну без нас, чи все ж таки Трамп дійсно переконував про те, що Путіну потрібно йти геть із нашої землі. Як вважаєте ви? Трамп однозначно говорит о том, что деление территории, деление, как должны разойтись значит, Украина и Россия, должно быть в личных переговорах Владимира Зеленского и Лили Путина. Поэтому Зеленский согласен с чертом и с дьяволом встретиться. Ну, имеется в виду Лили Путин, да. Я не уверен, что Лили Путин после этого останется жив, там его Зеленский не задушит, там, или шариковая ручка ему не проткнет глаз какой-нибудь. всякое может быть, дайте, в по порыве там, дайте, мы понимаем, что все будут безоружные там, но ну, Зеленский может всякое, в общем, воспроизвести. Я бы, например, задушил бы все-таки чувака бы и поставил бы крапку в этой войне. Но в любом случае, Зеленский не пойдет ни на какой, хоть какой-то шаг капитуляции Украины. Украина будет, она будет существовать, она будет точно есть. Ну и самое главное, Европа наконец-то одумается. Европа начнет помогать Украине. И они поймут, что они находятся на, на грани пропасти. И спасение единственное у них Украина. Поэтому Зеленский будет выходить с, с очень большой и сильной позицией. Я вас уверяю, он встретится в Риаде с человеком, напоминающим Путина или этот ли не Путин. И Зеленский устоит. И он сделает так, что Украина в конечном итоге в этом ужасной, жестокой трехлетней войне в конечном итоге выстоит и победит уже немножко позже. Я думаю, мир будет подписан осенью, а сейчас это всего лишь проба пера. Но осенью у нас будут очень хорошие, я думаю, очень счастливые, я думаю, очень великолепные под подписанием важных договоренностей. И, возможно, к тому времени никакого Лили Путина в Москве уже не будет. Будемо спостерігати владу обов'язково за цим. Ну і також дуже хочу поговорити із вами про початок, так би мовити, перемови на в судівській Аравії. Власне, нагадаємо, що так вже знаходиться в Україні делегація українська, яка готується до візиту Зеленського. Але Юлія Твіріденка там точно є так, але власне будуть там представники Росії, в тому числі як вже до. Дуже багато різноманітних медіа пише і перше запитання, власне, чи матимуть все ж таки прямий контакт Україна з росіянами, чи все ж таки американці будуть спілкуватися знову тет-а-тет окремо з нами і окремо із росіянами? Я знаю точно інсайт, Дональд Трамп добивається прямих контактів Зеленського і Лілі Путіна. Поэтому Зеленский недавно интервью давал, где-то неделю или две назад, что он готов встретиться, именно он единственный, кто может встретиться с главой Кремля, да, и он ничего не запрещал, он просто запретил всем другим встречаться с Лили Путиным, а он может с ним встретиться, да, и если надо, задушить в своих объятиях. Это я так иронизирую, да, дорогие друзья. Но американцы настаивают, чтобы личная встреча, и именно на личной встрече будут распределяться, какие зоны, какие э, области это да, останутся нам, ок, и, к, которые перейдут в состав Российской Федерации. Но, зная Зеленского, я знаю точно, суд же он не продаст э, за какие-то клаптики земли, он ее может только разменять на Херсонскую и Запорожскую область. Дякую, Влади. Ну і на завершення, давайте поговоримо із вами чи ризикне Росія піти війною на країни Європи. Можливо, в цьому році, можливо, в наступному році, можливо, в найближчому десятилітті чи дійсно прогнозовано те, що зірками має на увазі, що Росія може розпочати іще одну війну? Да, не збирається це зробити одновременно з Китаєм, все сделать з раз якраз по оканчанні срока. Правление Дональда Трампа, когда он уже будет кольгавой качкой, да, это 2029 год. Одновременно Китай захватит Тайвань, одновременно Российская Федерация пойдет уже не на Украину, где они зубы сломали, а пойдут на Европу, это Финляндию, значит, Балтийские страны, Польша, да, Сувалский коридор, вплоть до Берлина они хотят дойти. Ну вот такая вот ситуация. И к тому времени они столько воспроизведут оружие, что они может, смогут даже дойти до Парижа, если он вдруг что-то не произойдет там в Париже, что каким-то образом надо все-таки какое-то оружие производить вместе с Германией. Вот, была такая вот ситуация. На данный момент, если нет украинской армии, то Москва может дойти до Лиссабона. А вот, там 200 с чем-то бригад у них, во всей Европе они, не, бригад меньше 100. Вот, в общем, и у них нету ни дронов, ничего, есть только украинская армия. Только украинская армия бережет всю Европу остальное от того, что расисты могут ее захватить. Если бы не Украина, уже в этом году или в следующем Лили Путин бы дошел бы до Лиссабона.